Друзья, всех приветствую на своем канале, и это первый из 4 видеороликов, которые будут посвящены постройке очень масштабной диорамы, на которой будут 3 дома, 5 танков, много фигур и куча еще всего другого. За основу этой диорамы был взят набор от фирмы Italeri «Битва в Малиново», в котором уже было 4 танка, 3 строения и много всяких фигур. Строения сделаны методом лазерной резки на ДВП, и это не самый большой минус этого набора. Танки, которые шли в наборе, прям очень плохие, поэтому я их заменю на более хорошие. О них выйдет 2 отдельных видеоролика еще чуть позже. Ну а полный обзор всего этого набора можете увидеть на моем лайв-канале. И также подписывайтесь на Instagram, чтобы следить за этой масштабной сборкой в режиме онлайн, потому что продлится она довольно долго. Себя прорекламировал, в курс дела вас ввел, и теперь наконец-то можно приступить к объяснению того, что я буду делать с этими домами. Первым делом, конечно же, отделю детали от общего листа, зачищу их и склею согласно схеме с помощью клея ПВА. Детализация этих домов, она вполне приемлемая, все кирпичики, доски, все это обозначено с помощью лазера, но, как я и сказал, минус ДВП заключается в том, что он как бы лакирован. То есть поверхность, она глянцевая, не имеет никакой абсолютно фактуры, и краска не будет впитываться. Соответственно, на дерево эти деревянные дома, похоже, абсолютно не будут. Вот таким образом они выглядят в собранном виде, и теперь можно приступить к их доработке. Для того, чтобы эти деревянные дома выглядели как дерево, я возьму, соответственно, что? Правильно, дерево. Это сосна, шпон 0,6 мм, беру линейку, беру нож и нарезаю вот такие вот маленькие тонкие доски. И помимо этого шпона я буду использовать тонкую бальсу толщиной 1 мм. Дело в том, что шпон, даже когда ты пытаешься его очень ровно отрезать, иногда он распадается по волокну, и, соответственно, рез уже получается неровный. Поэтому доски из шпона подойдут для крыши, а вот с помощью бальсы я буду преимущественно делать сам дом. Весь процесс доработки абсолютно монотонный, мажу клей, и эти досочки, соответственно, ряд за рядом, друг за другом приклеиваю на поверхность. И после высыхания клея с помощью кусачек обрезаю лишнее. Окна, соответственно, делаю из прозрачного пластика. Вырезаю примерно по размеру, с внутренней части промазываю все клеем ПВА и, соответственно, устанавливаю окно на положенное ему место. Кроме всего этого, в наборе присутствовали и элементы из картона, которые я также приклеиваю на свои места. Таким вот образом выглядит одно из 3 строений после того, как я полностью обклеил его деревом, и точно так же дерево я постелил на крыши домов. В процессе всей этой доработки было использовано несколько сотен вот таких вот досок. Но не весь дом состоит из дерева, у него есть кирпичные части, это фундамент и это труба. Ее я буду дорабатывать с помощью небольших кирпичиков в 72 масштабе, которые опять же приклеиваю на клей ПВА. Работа достаточно тонкая. И как сделать эти кирпичики, у меня, кстати, видеоролик есть на канале. После установки труб крыши полностью готовы, и осталось сделать только стены домов. Для их облицовки я буду использовать только бальсу, потому что мне необходимы очень тонкие полоски. После того, как пространство вокруг окна заполнено полностью досками, можно приклеивать наличники, которые также из картона, и они, конечно же, шли в наборе. В некоторых местах, например, между окнами, неудобно было все приклеивать, а потом подрезать, поэтому был необходим фиксированный размер. Я просто вымерил одну досочку и потом быстренько все нарезал и приклеил на свое место. В общем, рассказывать здесь особо нечего, но на все это я потратил 4 полных дня, только лишь на облицовку деревом. И вот что у меня получилось в итоге, согласитесь, это прям не сравнить с тем, что было до.
Наконец-то можно приступить к покраске, и первым делом я все загрунтую. Грунт развожу очень жидко для того, чтобы он не ложился сверху, а впитывался в дерево. Ну и, соответственно, просто наношу все на поверхность. Пока дерево подсыхает, после грунтовки можно приступить к изготовлению фундамента. Его я буду делать с помощью пеноплекса. Для этого взял достаточно тонкий лист, беру опять же линейку, также нож не очень острый и просто нарезаю полоски. Много полосок. Далее уже без линейки, втыкая нож в поверхность вертикально, каждый кирпичик прорабатываю. Рез я делаю не особо глубоким для того, чтобы вся эта конструкция не развалилась после того, как я срежу с нее лишнее. Вырезаю необходимой ширины полоску для фундамента и потом обрезаю ее по толщине. И приклеиваю все это на положенное место с помощью клея ПВА. Угловые стыки я подрезаю под 45 градусов, чтобы все было красиво. Далее беру текстурную пасту и с помощью нее шов между деревом и кирпичом промазываю. И теперь дома полностью готовы, и от их изначального вида осталось ровным счетом ничего, поэтому можно приступить к покраске. Общая суть покраски заключается в следующем. Я буду с помощью кисти в отдельности прокрашивать каждую доску своим оттенком. Не зря же я 4 дня все эти доски делал. Чтобы их что, испортить, что ли? Нет уж, извините. Крыши будут покрашены в серые тона, чтобы это выглядело не так контрастно, как сейчас. После того, как каждую доску я прокрасил, немного смачиваю поверхность и наношу один такой оттенок на все, чтобы как бы это объединить. Краска разведена жидко для того, чтобы она впитывалась в поверхность. Таким образом, тона будут пастельные и будет казаться, будто краска она выцвела, впиталась в дерево. В общем, будет смотреться очень реалистично. И я не стараюсь прокрасить все в один слой. Для начала наношу такую подложку как бы, и потом постепенно начинаю прорабатывать каждую доску. И кроме этого, конечно же, необходимо покрасить трубы в красно-кирпичный цвет. Теперь добавлю ярких красок, буду красить амбар в зеленый цвет, соответственно, также наношу подложку. В общем, это все прям монотонный, очень скучный процесс. Я максимально стараюсь сделать это видео, вытянуть так, чтобы вам было интересно. Надеюсь, вы хотя бы до этого момента его досмотрели. Самый большой дом я решил покрасить в голубой цвет, такой достаточно классический, потому что я довольно часто видел такие дома в жизни. Я старался брать оттенки пастельных тонов, а если не было такой возможности, просто добавлял в цвета белого. И немного о том, для чего я прокрашивал все в отдельный цвет. Это такой художественный прием для того, чтобы каждая доска отдельно была видна глазу. Вот так это выглядит в разных цветах, а вот так это выглядело бы, если я покрасил все монотонно. После покраски досок в основной цвет я прокрашиваю с помощью такого темно-серого цвета фундамент. А также двери, соответственно, в примерно коричневый. В процессе дом зеленого цвета я решил перекрасить, потому что оттенки не особо пастельными вышли, и он слишком яркий и будет выбиваться из общей картины. Из-за того, что я наносил тонкий слой до этого, все очень хорошо перекрасилось. Теперь добавлю немного эффектов. Первым делом это метод сухой кисти. Беру светлую краску, вытираю практически насухо кисть и с помощью нее наношу такие вот потертости на доски. Далее беру масляную краску, в которой добавил достаточно много разбавителя, и наношу все это на поверхность с целью оттонировать все это, выделить углубление. Для крыши это чисто черный цвет, для голубого дома в черный я добавил, соответственно, голубой, для зеленого зеленый. Все довольно просто. Дело осталось за малым, покраска наличников в белый цвет. Не делал я это раньше, потому что в процессе вот всего этого визеринга покраски дома все просто испортилось, поэтому крашу их в последний момент.
Для того, чтобы покрасить фундамент, кисть я держу параллельно поверхности, и таким образом прокрашиваются только верхние части, то есть кирпичи. Последнее, что я сделаю с этими домами, это нанесу черную смывку на наличники для того, чтобы выделить их рельеф. И вот такой вот результат у меня получается в итоге. Конечно, в последующем, когда это будет на диораме, я что-то добавлю согласно обстановке. Просто я еще не знаю, что на ней будет, поэтому пока что результат остается вот таким. Пишите мнение свое о том, как у меня вообще получилось. Пишите о том, как вы видите эту диораму, что можно добавить на дома, какой вы видите поверхность, рельеф. С удовольствием ваши комментарии почитаю и приму к сведению. И на этом я с вами прощаюсь. Желаю вам продуктивного творчества и до новых встреч.